10 декабря 2022 года, СНТ «Солнечная горка», Жуковский район, Калужская область. Комплекс, состоящий из русской печи с подтопком. Значит, русская печь большая, с большим горнилом. Лежанка русской печи 2,10 на 160 сантиметров. Подтопок для приготовления пищи, неотопительный, состоящий из стопки, поддувала, духовки, прочистной дверцы, варочной панели или плиты двухкомфорочной. Так, все это Везувий, производство Везувий. Значит, так, тут еще задвижка. Это вот задвижка для, ну, можно для подтопка, для вот для этой топки, для того, чтобы сейчас она закрыта. А в этом положении она открыта. Когда открыта, огонь из духовки идет, огонь из топки идет сверху духовки и уходит в дымоход наверху. А когда мы ее закрываем, вот так, значит, огонь из топки идет под духовку, потом вот по этому боковому каналу и уходит вверх. И таким образом духовка нагревается вся по кругу относительно равномерно. Вот смотрите, сейчас температура в духовке, ну, 200 градусов. 200 градусов, это я там буквально затопил, ну, может быть, 10 минут назад. 10 минут назад вот такое вот горение. И температура уже 200 градусов. Иными словами, духовка нагревается буквально 10-15 минут и готова к приготовлению пищи. Регулируется тоже просто закрыванием вот этой поддувальной дверцы. Значит, здесь у нас кувшин вставлен по просьбе заказчика. Заказчик говорит, в детстве такое видел, спички сушить. Вот. Ну, русская печка классическая. Значит, тут украшена изразцами. Две задвижки. Вот эта вот задвижка, это для подтопка отопительной. Это вот задвижка для русской печки. Сейчас обе в открытом положении, потому что топится. К 11 часам подойдет повар, будем готовить пищу и показывать заказчику, что все работает, хлеб выпекается качественно, ну, не говоря уже там остальных всяких горшках и горшочках. Значит, печка большая, лежанка у нас 2,10 длиной и шириной 160 сантиметров. Это у нас сбоку дровница, вот такая вот дровница. Большая, глубокая дровница, вот там глубокая дровница, дров много влезет. Значит, вот здесь у нас дверца, так видно ее, ну, плохо видно. В общем, там дверца, которая вот так открывается дверца, и там дальше там тайник такой тайник, туда можно что-то класть. Все по просьбе заказчика. Так, далее. Русская печка. Ну, сейчас лежанку покажу. Момент. Залезу повыше, покажу лежанку. Вот такая вот большая лежанка. Опять же, я планировал лежанку коричневым кирпичом. Заказчик сказал, хочу белый лотос. Этот вот бежевый кирпичик, лотос. В результате вот такая вот форма получилась. Вот не прямая, я обычно заканчиваю прямым карнизом, а здесь заказчик сказал, нет, надо сделать вот такие ступенечки, мне так нравится больше. Далее идет у нас камин большой, каминная дверь длиною 125 сантиметров
И высотою примерно, так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 9, 10, примерно 80. Но это по наружным размерам. В чистоте там чуть меньше. Дверь двухстворчатая, относительно герметичная. Сделана на заказ. Если не ошибаюсь, где-то белорусское производство. Вот, закрывается, открывается. Но есть тут управление жалюзями. Вот это управление жалюзями. Но воздуха все-таки недостаточно для горения. Начинает клубиться дым. И горение не такое качественное, как хотелось бы, потому что поэтому лучше топить с открытой дверью. Значит, ниже дровница, но не только дровница. Вот там у нас еще вот там трубы, там приточная вентиляция. Вот они, трубки, видно их. Две 150-е трубы, которые выходят на улицу, но не напрямую, а через колено, потому что там фундамент, цоколь. Вот, выходят они на улицу. И сейчас или потом покажу. Ну, в принципе, можно и сейчас показать, что они выходят на улицу. Тут, конечно, у нас немножко все запыленное, все в рабочем состоянии. Вот они, вот эта вентиляция 150, и вот она, это посильнее приоткрыто, это поменьше, ну, в принципе, примерно одинаково. Вот, без приточки работать не будет одновременно и печка, и камин. Слишком большой расход уходит воздуха в трубу. Без приточки работать не будет. Значит, камин, вот такой вот камин. Это значит у нас бежевый кирпич Кирово-Чепецкий лотос. Отделка шоколад, просто шоколад, не темный шоколад, просто шоколад. Вот такой вот большой камин. К сожалению, высота этого помещения маленькая. И но, несмотря на то, что высота маленькая, удалось сделать вот такую вот изящную форму. Если бы высота была побольше, конечно, камин бы смотрелся выигрышнее. Вот. Ну, для русской печки, в принципе, высоты достаточно. Хотя вот там сверху, видите, какая широкая, это все распушка трубы. Вот, по идее, там должна быть еще одна помочка. Оно бы было здорово, красиво. Но высота не позволила. Пришлось сделать вот такую широкую распушку трубой, потому что это одновременно и потолок, и крыша. Проход через потолочное перекрытие. Там, значит, идет двойной контур. Внутренний пол кирпича, наружный пол кирпича, и между ними асбоцементный лист 6 миллиметров толщиной. Так, это все изразцы, это тоже изразцовое панно. Про изразцы расскажу, наверное, в другом видео, не все сразу. Здесь у нас одновременные ступени и дровницы. Значит, эти ступени имеют функциональное значение, ну и дровницы тоже функциональное значение. Ступени эти ведут на лежанку. Вот смотрите, камин отстоит от стены, а дальше идет лежанка. Вот так. Камин отстоит от стены, по ступенькам можно забраться и попасть вот туда на лежанку. Значит, здесь у нас еще один тайник. Это задвижки для камина, 2 штуки, ЗВП-2 большие, пропускная способность 226 на 26 сантиметров. Вот, а здесь у нас за камином, опять же, все это задумки заказчика. Такая вот дверь открывается, и там, ну, плохо видно, но там на всю глубину, там есть ступенечка, удобно туда слазить, ширина небольшая, всего лишь 1,5 кирпича, но можно
Можно и залезть, и вылезти. Довольно удобно. Можно там что-то хранить при желании. Ну а дальше большая длинная лежанка, которая, естественно, будет нагреваться от русской печи. И на ней будет комфортно спать. А еще не сказал один момент. Там вон еще окошко есть. Окошко. Опять же, это все задумки заказчика. Сейчас покажу. Сейчас покажу. Вон оно окошко. Вон окошко. Значит, задумано было, что лежать на лежанке и смотреть в окошко зимний сад там. Там за окошком сад. И вот можно будет лежать и смотреть. Ну вот там видно. Видно, сад еще молодой, деревья молодые, но уже полегоньку плодоносят. Значит, вся эта конструкция функциональная, никакой бутафории. В русской, значит, придет повар, будем готовить, кушать и в русской печи, и в духовке будем запекать что-нибудь, чтобы показать, что она работает, и пироги хорошо пропекает. Так, ну, камин сам по себе камин, но тоже, тоже его можно использовать в утилитарных целях, нажечь дрова, поставить туда мангал и зажаривать что-нибудь. Объем топки большой. Все это позволяет делать. И это вообще, эта комната, она задумана как, ну, что-то среднее между летней кухней и комнатой отдыха. Чтобы здесь можно было и посидеть, и пищу приготовить. Все в одном месте, все одновременно. И полюбоваться камином. Вот, собственно, вот такая вот получилась конструкция. Сейчас попытаюсь отойти подальше, показать с этой стороны, что получается. Показать вот так с этой стороны. Вот такая вот конструкция получается. Ну, вот такой небольшой обзор комплекса.